Специфіка іншого вінницького осередку авіамодельного спорту виготовлення переважно кордових моделей, тобто тих, які здатні літати по колу, керовані людиною з землі 16-метровими кордами. Саме такими займаються вихованці клубу Політ Палазу дітей та юнацтва, який нині без зайвої скромності є однією з провідних команд України, а три роки тому і чемпіоном нашої держави. Навчається тут щороку майже 60 школярів. Приходять деякі навіть з першого класу і залишаються на всі 10 років, як, наприклад, братиков. Валі вихованцями клубу вони стали коли один був першачком, а інший ще дошколяриком. Спочатку діти роблять такі порівняно нескладні літачки. Та з часом уміння вихованців виростає і до складних моделей: пілотажного, швидкісного гоночного класу чи зменшених копій справжніх літаків. На чим тисячі час роботи? Штоштоза гоночного класу, торам гранична йод двигатель, бак, ну бак і двігатель. Двигатель там 7 кубіків, бак. Ну, бак, вот, а двигатель 2,5 кубика. Вот, то есть надо пройти как бы базу 100 кругов. как там хватает примерно 30-35 кругов. Вот. то есть получается до заправка пилот должен посадить, а там как механик должен споймать, заправить и выпустить самолет. Ну, модель бровчик, модель копии. Ну, сложна, не знаю, Особого труда ко мне ну не сильно составляла, но. Для обыкновенных людей, которые не занимаются моделированием, она будет сложно. по идее. Но перед тем как ее делать, у меня было много моделей. А это самая лучшая и Ну не последняя, но пока больше я кроме этого, ну, лучше не сделал. Вначале, чтобы научиться летать и чувствовать самолет, то сделал разные самолеты. Но вот копии. Интересно, это просто разные там деталюшки, шо, копийность, потому что она копия называется, что там копийные детали разные. Ну и сам процесс тоже интересен. Я делаю модель копию. Самолета хаи 19, созданный Харьковскими студентами. Этот самолет ну, не сильно сложный, потому что ну, он не серийный, не. Он просто как бы тренировочный. Студенты его сделали для того, чтобы испытать свои силы в констру, ну, конструировании самолетов ну или они смогут сделать это да, а тебе сложно э, копировать Супер. такой самолет вообще насколько э, сложно вот именно копирование ну здесь такое дело насколько ты но ну, успех зависит от того насколько тщательно ты сделаешь самолет то есть тут нет ну как бы предела чем Чим молодше, тим краще треба робити. як бачимо. Процес виготовлення послідовний і неперервний. Буває так, що на це витрачається і чотири роки, як на даний червоно-білий брочик. Проте перемога на чисельних чемпіонатах і кубках напряму залежить від ретельності виготовлення представленого експонату, адже змагаються юні авіамоделісти по двом номінаціям. друге місце по стенду, тобто це коли йде зрительне сравнювання. настоящего самолета и копии. То есть я занял второе место, это там тысячу с чем-то очков. А по полету чуть не получилось, так как, ну, погодные условия, короче, были. Мне <связывая> самое больше бей. нравится это гонка больше и бой. Бей. То есть практически а все там все бей. бросают, приходят смотреть на гонку, <связывая> на бой. Ну, гонка там, три человека, три экипажа летает. Там получается довольно интересно, там как старт, все вместе стартуют тридцать 33 круга пролетают, вместе садятся. А там уже дальше. Кто как успел, кто быстрее завел там. И так далее. Я призовых мест пока не занимал, но, но я выступал при Роге, в Киеве, в Луганске. Насколько сложно вот таким ребятам, как ты, которые занимаются в клубе, попасть на соревнования? Ну, здесь есть свой естественный ну, отбор. То есть, ну, хочешь попасть на соревнования, ну, сделай красиво свой самолет. Насколько нужно, это однозначный ответ. Это всегда нужно. Почему? Потому что юноши, дети особенно, у них такой характер, у них соревновательный. За первенство, быть во главе где-то и так далее. Вот. Так что тут вопрос однозначен. А насчет того, как поехать, это действительно сейчас составляет какую-то проблему. Тут уже Вадим Степанович говорил вкратце, что... Такая поездка обходится в копеечку, даже поехать на электричке или поездом. Но, как правило, мы это избегаем. Почему? Потому что все-таки очень много, и вы уже знакомились, какие модели, как с ними обращаться. И в транспорте это очень сложно. Поэтому, как правило, мы или на своем транспорте дворцовском имеется в виду, или же просим ребят наших старших. Бивших моделістів, де й настоящих но вже взрослих, які мають свій транспорт. 12 вересня. Відкриває свій черговий сезон. Вінницький палац дітей та юнацтва очікують на поповнення і у клубі політ, адже, попри байдужість до розвитку технічних видів спорту з боку можновладців, з якою керівники часто стикаються, цікавить у дітей не менше наш від спорта тим, що ні роботи потом, В воздухе на своих моделях. Таких моделей не продают. Если картингисты имеют картинг, который это самая, и все другие виды спорта, то у нас надо построить модель. Затем надо научиться ее пилотировать, потом отработать, как говорится, все элементы, для того, чтобы в соревнованиях и только тогда может носить результаты. То есть процесс этот очень многогранный и сложный, и детям нравится. Щороку до Віннича надходять запрошення від 30 організаторів авіамодельних чемпіонатів та кубків, але поделяни не втрачають надію і мріють про відновлення власного кубку імені нашого земляка, першого авіаконструктора Можайського, із нетерпінням чекають наприкінці вересня цього року столичну першість школярів. Показати є що та чи знайдуться спонсори, здатні забезпечити проїзд та проживання наших учасників. Сподіваємось, що так, і у наших героїв все буде бон. Bon.